Лесной хищник, ловкий прыгун, бесшумный охотник. Этими и многими другими качествами обладает древнейшая кошка, навыки, которые сделали ее одним из самых успешных охотников. Помимо всего, герой нашего выпуска имеет отличное зрение и слух. К тому же, совсем не боится воды. Вашему вниманию, рысь. Об этой кошке и пойдет речь. Приятного просмотра! Рысь – одна из самых скрытных и осторожных кошек. И вместе с тем она водится во всех северных регионах планеты. Густой экзотический мех, пухлые лапки, кисточки на кончиках ушей. Казалось бы, рысь – милейшее существо из семейства кошачьих, но не тут-то было. Это довольно серьезный хищник, с которым шутки плохи, а игры и вовсе неуместны. Лучше любоваться повадками и внешним видом этого достойного зверя издалека. Рыси умнее волков. Все движения этого зверя осмысленны. Охота для рыси является смыслом жизни. Убивает она только ради самой охоты. В природе различают 4 вида рыси: рыжая, пиренейская, канадская и обыкновенная. Все они высокоспециализированные хищники. Внешне отличаются от других кошачьих непропорционально длинными задними лапами, будто бы обрубленным хвостом, темными кисточками на ушах треугольной формы, длинной шерстью вокруг морды и пушистым, пятнистым мехом. Эти хищные кошки встречаются в Евразии и Северной Америке. Соответственно, в зависимости от географической популяции, они отличаются внешним видом и размером. Переход в окраске между северной и южной формами происходит постепенно. И даже в одних и тех же местах рыси окрашены по-разному. Более распространенным и крупным видом является обыкновенная рысь. На данный момент для 90% этого вида Сибирь является местом обитания. Длина тела такой рыси составляет от 80 до 130 см, а в холке она вырастает до 70 см. Она значительно крупнее и коренастее лисицы. Обычно рысь размером с крупную собаку. Масса взрослого самца может достигать 35 кг, самка заметно меньше и весит до 20 кг. Пятнистость может быть выражена сильнее или слабее. Как правило, сосредотачиваются пятнышки на спине, боках и голове кошки. Туловище, как и у всех рысей, короткое и плотное, на ушах длинные кисточки. Хвост короткий с обрубленным концом, 20-40 см. Голова небольшая, округлая. Удлиненные волосы по бокам морды образуют бакенбарды. Лапы крупные, зимой хорошо опушенные, что позволяет рыси ходить по снегу, не проваливаясь. Зимой лапы обрастают густой шерстью. Поэтому удельная нагрузка на опору у рыси в несколько раз меньше, чем у других кошачьих. Это наряду с длинными лапами служит приспособлением для передвижения в рыхлом снегу. В сутки рысь способна проходить до 30 км в поисках добычи. Основу рациона рыси составляют зайцы. Также она часто охотится на мелких грызунов, реже на небольших копытных вроде косули, пятнистых и северных оленей. Изредка нападает на домашних кошек и собак, кроме того на лис и других некрупных зверей. Вопреки распространенным представлениям, рысь никогда не прыгает на свою жертву с дерева. Она предпочитает подкарауливать дичь в засаде или скрадывать, то есть подбирается к жертве на максимально небольшое расстояние, выгодное для молниеносного броска. Скрывается за упавшие стволы, старые пни и камни. Подобравшись на расстояние около 15 метров, нападает огромными до 4 метров прыжками. Жертву преследует на дистанции не более 80 метров, после чего выдыхается, хотя этого бывает вполне достаточно, чтобы поймать жертву. Одной успешной охоты взрослому самцу хватит, чтобы он мог питаться почти неделю в суровые морозные дни. Это может спасти кошке жизнь. Даже огромный самец благородного оленя может стать добычей, если рысь сможет застать его врасплох.
Бросившись на крупную добычу, рысь впивается когтями ей в переднюю часть тела, а острыми клыками терзает шею или горло. Жертва некоторое время тащит на себе хищника, пока не упадет от нанесенных ран. Рысь тащит добычу в укромное место, где съест столько, сколько сможет. Остатки же она спрячет в неприметном месте или закопает в снег, про запас, чтобы пережить долгие зимние месяцы. Рысь очень ловко прыгает, поймать белочку для нее не составляет никакой проблемы. Также рысь великолепный рыбак, здесь видно, как кошка демонстрирует отменные навыки рыболовства. Пойманную добычу рысь будет отстаивать до последнего, отгоняя любого врага. Рысь, в свою очередь, ненавидит лисиц, даже при обилии дичи, увидев лису, бросает охоту и гонится за ней, до тех пор, пока не поймает ее и не убьет. При этом рысь может пробежать много километров, убитую лису не станет есть даже при сильном голоде. Возможно, причиной такого отношения является пищевая конкуренция. Также замеченный факт: по статистике, в местах, где обитают волки, там практически нет рысей, а где есть рысь, там отсутствуют волки. Скорее всего, это связано с тем, что хищники стараются не пересекаться друг с другом. Несмотря на то, что одиночная рысь сильнее одиночного волка, против слаженной волчьей стаи ей никак не устоять. Волки могут запросто разорвать дикую кошку на части. Зная это, рыси стараются избегать места, где водятся волки. Между собой рыси общаются только во время брачного периода, в остальное время враждебно относятся к своим сородичам. Во время гона за одной самкой ходит несколько самцов. Оно и понятно почему. Самка выберет только одного, того, кто сможет утереть нос остальным претендентам на лапу и сердце. Что интересно, самцы рыси даже в яростной борьбе за самку практически никогда не выясняют отношения на ножах, то есть с использованием когтей и клыков, дабы не ранить друг друга. Нет, подраться они, конечно, могут, но стараются особо лапы не распускать. Вместо этого, самцы часто демонстрируют друг другу свое превосходство с помощью ора. Кто громче и напористее будет орать, тот и победит в этой схватке. А орут рыси очень необычно. Крики этих кошек совсем не похожи на грозный рев льва или тигра. Пожалуй, они больше напоминают скрип дверных петель, которые уже давно не смазывали маслом. Самые скрытные охотники среди кошачьих. Рыси стараются избегать встреч с людьми, и на глаза им не попадаться. Да и охотятся преимущественно ночью, поэтому их редко когда можно увидеть. По всем физическим данным, рысь вполне может напасть на человека, но не делает этого. Наоборот, были случаи, когда рысь легко приручалась человеком. Будучи вырученными из капкана, кошки настолько осваивались среди людей, что охотно шли к ним на руки и ласково мурчали. Во многих странах Европы рысь обыкновенная, редкий вид. Даже несмотря на защиту и попытки восстановления этой географической расы, она находится под угрозой полного исчезновения. Главный враг рыси – это человек. Популяция этих кошек была бы намного больше, особенно в Европе, если бы не человек. Даже от волков рысь вполне может скрыться на дереве, а вот против человека с оружием в руках кошка бессильна. Люди охотятся на рысей из-за их красивого меха, который не имеет себе равных среди кошачьих. Одна из находящихся под угрозой исчезновения популяция – иберийская рысь. Эта красивая кошка изо всех сил пытается выжить в горных районах Испании. Друзья, спасибо всем, кто досмотрел это видео до конца. Не забывайте подписываться и ставить палец вверх, если вам было интересно. Ну а я с вами ненадолго прощаюсь, до скорой встречи.